Всем привет, ребят, с вами снова Фредди, и в этом видео мы будем записывать постройку механического, по-настоящему рабочего камина в стиле хай-тек, который находится именно за моей спиной. Так что поддержите меня лайками и подписками, но мы приступим к постройке данного устройства. Вот такой вот камин, наглядному примеру. Сегодня мы его построим специально для вас. Давайте выделим для нас площадочку. Давайте начнем. Так, нам понадобится сначала поршень. Вырываем канал. Раз, два, три. Ставим 3 поршня. Потом берем с вами низерит. Да, он так называется. Ставим 3 штуки. Потом, ребят, вырываем канал 6 блоков. Берем с вами кварц. Кварцевый блок. Канал 6 блоков. Ставим. Потом, ребят, берем с вами... Давайте с вами возьмем такую... Там у нас синенькая, давай возьмем с вами пурпурную. Да, не, вот, фиолетовую возьмем. Абажурную глину. И поставим здесь 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. И все это закрываем. Давайте в 6. Рандомно так. Так, и здесь так же самое делаем. Раз, два, три, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Теперь сюда мы делаем так же самое. Вот так вот. Ой. И закрываем все это. Давайте все это закончим. Что-то я волнуюсь. Начинаю спешить. Давайте здесь так же самое закроем. Так, теперь, ребят, дальше что мы делаем? Мы берем с вами раздатчики и ставим вот так вот. Зажимаем под шрифтом и вот так вот. Так, вот уже конструкция почти готова. Берем с вами кварцевый блок, но я на самом деле не буду кварцевый блок. Я возьму с вами, наверное, резной. Он более такой прикольно выглядит, на самом деле. Вот так вот, лучше уже выходит, если честно. Дальше, что мы делаем? Мы с вами обходим. И вот тут вот... сори, ребят, да, прозевал. Просто у нас раздатчики, если... Вот видите, белые. Я думал, это кварц я поставил. На самом деле это раздатчики были. Так, все. Сглупил, ничего страшного. Вырываем канал здесь. Дальше берем редстоун. Редстоунный повторитель. Так, теперь ставим раз, два, три. Раз, два, три. Теперь берем, тут у нас идет это раздатчики. Ставим здесь еще один такие блоки. Ставим сюда вот так вот. Редстоун повторитель. Ставим сюда еще блоки. Еще вырываем канал. Теперь мы ставим сюда вот так вот редстоун. Отсюда проводим тоже редстоун сюда. Но ни в коем случае, ребят, они не должны соприкасаться, потому что если они будут соприкасаться, то одна кнопка будет выполнять сразу 2 команды. Это получается, что вы нажмете кнопку, и она будет подавать топливо и сразу гасить камин. Это неправильно. Поэтому мы сделаем с вами отдельно. Мы здесь сделаем... Так, здесь будет середина, значит, здесь мы сделаем с вами 1. Это будет включаться у нас. Одна кнопка. А здесь сделаем вторую кнопку. Это у нас будет выключаться камин. Все. Вот так вот. Конструкция довольно такая несложная, поэтому построить ее сможет каждый. Так, что мы делаем дальше, друзья? Давайте мы с вами возьмем кварцевые плиты и закроем вот здесь 2. Так вот и вот так вот. Дальше мы берем с вами черную стеклянную панель. Где она первая? Закрываем здесь. Вот так. Вот так у нас должно получиться. Дальше мы с вами берем кварцевые блоки. Нет, сначала берем плиту. Закрываем. Потом берем блоки. Вот так мы закрываем. Или нет, подождите, нет. Вот тут мы убираем одну. Прогавил 5 на 5. Я просто делал. Я думал 5 на 6 получится. Нет. 5 на 5. Вот это 5. И здесь также с 5 по 2. Дальше.
Мы берем с вами, выбираем вот эту вот и ставим огнево. Вот тут берем и, так сказать, размножаем его, ну, дюпаем на серверах. Огнево, топливо наше. Еще сюда. Так, теперь сюда. Заполняем полностью, чтобы мы потом не... Так, все. Вот так вот получился у нас уже камин почти готовый. Дальше что мы делаем? Мы берем с вами вот здесь, сюда переходим. И здесь мы делаем следующее. Смотрите, ребят. Есть такая причина одна, ну не причина, а вообще, чтобы вы не, каждый раз не пополняли свое топливо, мы с вами берем один сундук ловушку и берем с вами еще два сундука. Ну мы возьмем один, потому что у нас креатив. Здесь мы ставим один сундук, здесь мы ставим второй, здесь ставим ловушку, чтобы они соединились 3 штуки. Дальше мы берем воронку загрузочную и ставим вот так вот, то есть присоединяем к нашим раздатчикам. Каждый раз, когда будет заканчиваться топливо, которое будет лежать, не открывается. Ладно, мы сейчас это заменим. Давайте возьмем пурпурную плиту и вот так вот закроем, чтобы она не открылась. Здесь, ребят, мы... Ой, а кто это пустил? А, сундук ловушка, наверное, пустилась в команду. Не, нам этого не надо. Вот видите, если здесь пустить команду. Видите, она сразу. Странно. Ладно, это, наверное, баг какой-то. Здесь мы загрузим с вами топливо потом. Теперь мы с вами очистим инвентарь. И вот здесь делаем, берем с вами таблички. Берем каменные, именно каменные кнопки. Они больше 10 секунд. Здесь мы, ребят, с вами сейчас на уровне... Да, вот здесь. Значит, мы здесь пишем. Вы пишите как хотите. Я пишу так, как мне нравится. Выключить. А вот здесь мы пишем включить. Все, ребят, вот так вот получилось. Дальше что мы делаем? Мы ставим сюда кнопочки. И давайте же проверим. Смотрите, включить. Мы включаем его. Видите? У нас все заработало. Камин включился. Горит. Думаю, тепленько там. Меня там нету, не знаю. Здесь выключить нажимаем. Видите? Выключилось. Включить и выключить. Все заработало. Значит, все получилось. Если у вас так же самое, ставьте лайки. Значит, мы с вами молодцы, строители. Так, дальше что мы делаем? Мы здесь, наверное, вот этот уберем. Хотя нет. Ну, ребят, топливо, думаю, вы загрузите сами. Что мы делаем дальше? Мы берем с вами кварцевую плиту, обставляем вот так вот. Сейчас покажу для чего. Потом берем с вами картинку, любую картинку. И ставим вот так. Ну, думаю, не. Ну, вот так вот, думаю, так нормально. Вот такая вот картинка получилась. Дальше что мы делаем? Мы с вами берем редстоуновый блок, редстоуновый фонарь и берем с вами люк. Мы ставим вот сюда, прокапываем один, ставим и ставим вот так вот. Потом с вами берем, ставим люк. Ой, да что ж он не ставится? Вот, все. Дальше мы с вами берем горшок цветочный, ставим его вот сюда. И там у нас ромашка, да, была? Ну, давайте тоже ромашку, она такая более вдохновляет. Так, смотрите, уже что-то выходит у нас. Дальше что мы берем? Мы с вами берем березовые плиты. Ой, березовые доски. И вырываем каналы. Ну, смотрите, здесь мы делаем 2, а вот тут еще плюс делаем 5. Раз, 2, 3, 4, 5. И продолжаем готовить. Ой-ой-ой-ой-ой. Сломал. Все. Сори, ребят. Поспешил. Людей не спешил. Все, ребят, давайте сейчас быстренько его выложим.
Ресурс пак у меня, кстати, очень даже довольно такой, не сильно такой давит на глаза, на зрение, чтобы, знаете, именно реалистичный. Он такой мягенький. Если хотите, чтобы я вас выложил его ссылочку, можете написать в комментариях. Я выложу ссылочку, скачайте и поиграйте с ним. Так, все, ребят, мы вот так вот сделали. Тут у нас все получилось так довольно-таки хорошо. Давайте теперь следующее. Мы очистим инвентарь. И давайте возьмем с вами ступеньки из темного дуба. Люк. Потом возьмем с вами, наверное, возьмем все-таки, я так думаю, акациевую плиту. Возьмем с вами тортик. Сейчас увидите для чего. Отступаем здесь, наверное, 3 блока. Раз, два, три. Еще ставим здесь. Теперь мы с вами закрываем это все. Типа это у нас сиденье. Так, все. Ставим сюда плиту. Берем с вами опять же лук, сказать. И вот так вот, ребят, мы вот тут будем сидеть, наслаждаться нашим камином теплым. Вот. И вот так вот будете сидеть, наслаждаться, кушать тортик, чаек вечером пить. Вот, ребят, давайте осмотрим его. Все у нас получилось. Ой. Нажал нечаянно. Вот так вот, ребята, получился у нас камин. Хай-тек, как я обещал. Конструкция довольно-таки несложная. Построить сможет ее каждый. Ну что ж, ребят, на этом я с вами прощаюсь. Если вам понравилась эта постройка, ставьте большие пальцы вверх. Делайте подписки на мой канал. Ну а с вами был Мистер Фредди. Пока.